Всем привет! Сегодня видео будет о том, как гудят ступичные подшипники. Многие не понимают, как они гудят, спрашивают, вы не показываете, почему вы не показываете, как гудит ступичный подшипник. Вот сегодня наглядно покажу, как он гудит, вообще вот прям звук ионный, как он гудит. На примере российской семерки, вот сегодня попался пример такой семерки, разобрал ступицу, посмотреть, вот как она гудит вам. Вот этот Жигуль. Вот эту ступицу я уже поменял подшипники. И вот вторая ступица, я ее немножко разобрал, чтобы было все яснее. Вот. Здесь в ступице находится два подшипника конусных. Один маленький здесь, другой побольше сзади. И в основном вот в этих машинах начинает гудеть именно задний подшипник. Мы еще разберем ее, посмотрим конкретно, что гудит. А сейчас я вам покажу, как она гудит. Вот такой звук происходит, когда у нас высыхает или вымывает водой смазку из подшипника. И вот таким образом она гудит. Когда вы сидите в салоне машины, у вас просто в уши вот этот звук весь идет, гул такой спереди, сзади. Это вот как раз эти подшипники вымытые, которые без смазки, они вот себя так ведут, которые уже появились зазоры выработки или обожжен, пережженные, там перегретые. Вот они так гудят. Это вот наглядный пример. Вот единственное, что машина русская, ну, то же самое можно на иномарке, в принципе, показать. Но на иномарке в чем проблема? Там шруза, коробки, переднеприводные в основном машины. Там как бы крутить колесо очень сложно, и вот отчетливо этот звук не будет слышен. А здесь вот прям вот он крутится красиво, да, там ничего не мешает, не упирается, и прям вот этот звук можно раскрутить эту ступицу до таких вот оборотов, что прям звук будет яркий, четкий. Вот снял я ступицу. Вот у нас внутренний подшипник, вернее наружный подшипник. Он, конечно, здесь немножко пострадал, вот, но он еще в пределах, так скажем, эксплуатационных характеристик. У него все нормально, он не обгорелый слишком, но есть немножко вот окалины. Тоже уже проблематично, надо было на том примере показывать. Так, сейчас вот смотрите, вот это сальник. Сальник здесь полностью вот выработан. Сюда попадает вода. Вот сюда попадает вода, вот между этим сальником и вот в этот подшипник. Сейчас я его достану и покажу, что с ним происходит. Вот выковырил я этот сальник. Вот в таком состоянии этот сальник. Кстати, подшипники менялись год назад. Вот он в таком состоянии. Сейчас посмотрим, что здесь. Здесь у нас вот такой подшипник. Вот так он выглядит. Жопа жопная. Короче, смазки тут уже нету давно. Осталось только разболтанные подшипники. Видите, как их вырабатывает, какие зазоры огромные появляются. Они просто вытираются все. Ну и ржавчина, конечно же, в узле. Тоже касается и вот этих подшипников. Вот на примере, например, вот такого подшипника, да. Все то же самое. Вот этот сальниковый слой вырабатывается, вода туда попадает. И подшипник вот таким образом тоже разваливается. И тоже гудит. Видите, смазки нет. Хотя здесь вот сальник еще нормальный, но вода туда попала. Смазки нет, выржавело, короче, и все. На этом все. Кончился. Все однообразно. Просто на этой машине можно было показать вам, как гудит подшипник, чтобы люди понимали. Вы понимали. Просто очень много вопросов, как он гудит. Сидишь в машине, и гул стоит. Вот так гудит подшипник, в котором нет смазки. Ну что, собрано все. Собрана ступица, новые подшипники в ней стоят. Все отрегулировано. Вот я надел колесо, потому что со смазкой новой крутить колесо, ну, за вот эту маленькую часть, за которую я показывал первый раз, ну, просто нереально. Поэтому пришлось одеть колесо. Сейчас я это колесо буду раскручивать.
Ну, как вы слышали, что шума уже никакого нету на новых подшипниках, терется только тормозные колодки. Все, новые подшипники. Но смотрите, никакого шума больше нет, теперь все будет комфортно, передвигаться будет на ней комфортно, без гула в ушах. Все, на этом буду заканчивать. Надеюсь, кому-то это видео поможет определить, как гудит ступичный подшипник, из-за чего он гудит и как его поменять на этом автомобиле. Может, кому-то тоже понадобится, потребуется. Все, буду прощаться на этом. До свидания.